На База ТВ время новостей. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. С благодарностью Нижнему Новгороду, Башкортостану и Татарстану торжественное открытие набережной прошло в Сухуме. Сабантуй по-сухумски. Знаменитый татаро-башкирский праздник окончания весенних полевых работ развернулся на набережной Махаджиров. Второе заседание Российско-Абхазской комиссии по сотрудничеству в области предупреждения и ликвидации последствий ЧС состоялось в правительстве. Торжественное открытие набережной прошло в Сухуме. Президент Абхазии Бадра Гунба, первый заместитель главы администрации президента России Сергей Кириенко, раис Татарстана Рустам Минниханов и премьер-министр правительства Башкортостана Сергей Назаров приняли участие в церемонии. Делегация прошла практически по всей набережной, убедившись в том, что все намеченные работы выполнены в срок. Подробности у Марианны Котовой. Российской Федерации во главе с первым заместителем администрации президента Российской Федерации Сергеем Кириенко направляется на тот участок набережной, который готов для открытия. Его реконструировал Татарстан. И сейчас мы увидим, что конкретно изменилось на этой части Сухумской набережной. В ожидании высоких гостей на новенькой гранитной брусчатке выстроились воспитанники детских садов Сухума. С шариками и флагами Абхазии, России, Татарстана и Башкортостана они встречали президента Бадру Гунба и членов российской делегации. С этого участка набережной началось ее торжественное открытие после реконструкции. Сегодня мы находимся на очень важной церемонии, исторической церемонии окончания реконструкции набережной, которая является особым шармом нашего города. Хотел бы поблагодарить инициатора, человека, который очень трепетно и искренне относится к нашей республике, к нашей столице. Человек, который родился в этой замечательной республике, Сергея Владимировича Кириенко, за ту поддержку, за то отношение, которое он проявляет к нашим согражданам. Первым делом на набережной заложили капсулу времени с письмами сухумских школьников с пожеланиями и напутствием потомкам. Достанут этот сосуд через 45 лет. Одно из писем в капсуле принадлежит ученику второй школы, будущему выпускнику Никите Чанба. Он рассказал о том, что через 45 лет видит Абхазию одной из самых развитых стран Черноморского бассейна. Через 45 лет, когда капсула будет вскрыта, я представляю Абхазию сильным и уверенным в себе государством, интеллектуальным и экологическим центром Черноморского региона. Умение уважать и ценить разнообразие культур должно стать основным принципом связи наших дружеских народов для будущих поколений. Затем делегация отправилась к той части набережной, где установлен памятник защитникам Кавказа. Возложили цветы и осмотрели новые объекты, установленные в зоне отдыха. За моей спиной новая детская площадка на месте старой, которую мы помним еще с советских времен. Здесь были разбитые карусели, которые тоже пытались эксплуатировать, даже несмотря на то, что они были небезопасными. То, как выглядит детская площадка сейчас, зависело от самих жителей Сухума. Они голосовали на сайте и выбрали именно вот такой морской дизайн. По словам горожан, именно этих объектов как раз и не хватало на Сухумской набережной, чтобы ее ресурсом в полной мере могли пользоваться и местные жители. Вот эта площадка. Я, так как работник детского сада, мы участвуем в городских мероприятиях. Я думаю, что эта площадка будет для нас очень удобной. С нашими детьми мы будем здесь выступать. В той части набережной, которая была реконструирована за счет средств Башкирии, делегацию встретили песней. А там, где ремонт осуществлялся при поддержке Татарстана, еще и с танцами.
Ослепительно красивой называют обновленную Сухумскую набережную жители столицы. У меня слезы наворачиваются от радости. Я уже хожу здесь полчаса, не могу свои эмоции сдержать. Наша набережная выглядит как вообще на самых дорогих, роскошных курортах. Все блестит, все сверкает. Дай бог, чтобы наши люди все относились с уважением, никогда не бросали мусор, ничего не расписывали, ничего плохого не делали. Очень тоже ценили и уважительно относились к таким нашим прекрасным обновлениям. По словам первого заместителя главы администрации президента России Сергея Кириенко, с Сухумской набережной его связывают личные ощущения и впечатления. Он искренне считает ее самой красивой на всем Черноморском побережье. Сухумская набережная – это самая красивая набережная на Черноморском побережье. Да? Она у меня такой с детства всегда была. И вот когда мы в прошлом году проходили по набережной, честно говоря, было немножко больно и стыдно, что такая красивейшая набережная в таком состоянии. Да? И то, что она сегодня и жители Абхазии, и вот те детишки, которые сегодня проходили, чьи мечты закладывались в капсулу, что они будут ходить гордиться, что сотни тысяч, миллионы туристов, которые будут приезжать, они будут ходить и гордиться. Историческим событием назвал реконструкцию набережной президент Бадра Гунба и отметил самоотверженный труд рабочих, которые продолжали ремонт независимо от погоды. Сегодня и по срокам все соблюдено, и самое главное, я думаю, что у каждого есть возможность убедиться, что реконструкция набережной, все работы проделаны очень качественно, достойно, это на века. Пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить Сергея Владимировича Кириенко в вашем присутствии от имени народа Абхазии за то, что именно он инициировал реконструкцию набережную. Он детально погружался во все аспекты, в том числе и в ход реализации по срокам. Я благодарен Сергею Владимировичу за ту работу, которую вы проделали. Это действительно колоссальная работа, колоссальная ответственность и перед жителями нашей страны, и перед гостями. И уверен в том, что наши соотечественники долгие годы будут хранить память и благодарность за то, что сегодня происходит. Сроки выдержаны, работа сделана качественно. Тут уже ни у кого сомнений больше никаких не остается. По словам раиса Татарстана Рустама Минниханова, члены правительства республики будут зорко следить за тем, как бережно относится администрация Сухума к этому участку набережной. Союзнические отношения наших государств, России и Абхазия, накладывают на нас определенные тоже обязательства. Значит, это и торгово-экономические, образовательные, культурные связи, и поддержать наших коллег в части модернизации инфраструктуры для гостеприимства. Республика Башкортостан, Республика Татарстан имеют большой опыт в России в части реализации таких инфраструктурных проектов по поручению администрации президента Российской Федерации. Значит, данные проекты реализуют наши коллеги из Башкортостана и из Татарстана. Как вы видите, неплохо мы поработали, но это только первый этап. Мы вот с коллегой договорились, что в течение 2 месяцев наши не только где люди пешком ходят, там это набережная, но и зеленая часть этих территорий будет облагорожена, и она будет служить для, прежде всего, жителей Сухуми, для гостей, в том числе туристов из Башкортостана и Татарстана. В настоящий момент продолжается реконструкция зеленой части набережной. Там прокладывают коммуникации. По словам премьера Башкортостана, до конца лета все работы будут завершены. Хотел Тимур Михайловича поговорить как мэра Сухума за совместную работу по реализации этого проекта. И мы договорились, что в течение 2 месяцев завершим зеленую часть, которая, в общем-то, будет тоже служить местом отдыха гостей и жителей Сухума. Поэтому спасибо всем большое, всем, кто нас поддерживает. Надеюсь, что все получать будут удовольствие от нашего совместного проекта. По словам мэра Сухума Тимура Агрыба, все опасения горожан о том, что набережная может потерять исторический облик, не оправдались. Вначале были переживания о том, что набережная потеряет исторический облик, но на самом деле все элементы, которые тут восстановлены, они восстановлены в своем историческом облике, поэтому сегодня действительно наблюдаем такую картину, что горожане
искренне радуются тому, что у нас сегодня такая благоустроенная набережная. Это первый этап реконструкции, и реконструкция продолжается. Сейчас по зеленым зонам будут продолжены работы, и действительно, не побоюсь этого слова, считаю, что у нас одна из лучших набережных в Черноморском побережье. Продолжаются работы на исторической части набережной в районе Диоскурии. По словам Сергея Кириенко, необходимо продолжать работу, так как это имеет значение не только для ученых. Понимание, в каком месте ты живешь и какая история под твоими ногами, чрезвычайно важно. На самом деле работу они проделали огромную, и мы с каждым их шагом понимаем, насколько древней является культура Абхазии, какое количество здесь исторических событий, целых исторических эпох. Мне кажется, это тоже очень важно и для, такого и понимания своей истории в Абхазии, и уважительного отношения туристов, которые приезжают и гордятся не только сегодняшней Абхазии, но и понимают, с какой историей они соприкасаются. Поговорили первые лица с журналистами не только о набережной. О команде Абхазии и значении конкурса спросили Сергея Кириенко. По его словам, сегодня это самый честный карьерный лифт. Самое главное, на мой взгляд, в том, что в Абхазии много талантливых людей, никогда не было ни секунды сомнений. И для них была очень важна возможность реализовать себя не, скажу честно, не благодаря связи или блату, а благодаря только его собственному таланту, трудолюбию, готовности работать. И успех этого конкурса кардинально зависел от одного. Победители действительно получат возможность быть назначенными на высокие должности, в том числе на государственной службе, действительно получат возможность реализовать свои проекты, проявить себя. Если да, то все будет работать. Мне кажется, что здесь Бадру Зарабовичу хочу сказать большое спасибо, потому что то, о чем мы договорились, действительно было выполнено. Из победителей первого сезона команда Абхазии есть вице-премьеры правительства Абхазии, министры, руководители департаментов, заместители глав районов. У президента Бадры Гунбы поинтересовались, не считает ли он, что в последнее время в Абхазии стало проводиться слишком много фестивалей. На что глава государства ответил, что этому есть весьма логичное экономическое обоснование. Да, действительно, в Абхазии огромное количество проблем, как и во всех странах. Но мы должны понимать специфику, в том числе и своей экономики. Мы говорим о том, что нам необходимо развивать туризм как локомотив, за которым идет и развитие других отраслей экономики. И в этом смысле я хотел бы поддержать слова Сергея Владимировича. Здесь самое главное то, что мы должны проявить интерес к нашим гостям, завлечь как минимум. А у Абхазии есть своя богатая история, культура, самобытность, то, что интересно для людей, то, для чего приезжают люди. В мире очень много красивых мест, которые можно посетить, насладиться, но самое главное, тут же очень важно получить эмоции, получить человеческие ощущения, тепло людей, принимающих. И в этом смысле мы осознанно выстраиваем концепцию привлечения в Абхазию туристов. Да и если быть еще откровеннее, конечно же, Абхазия в советский период времени развивалась совершенно по-другому. Поколения меняются, границы открываются, у людей есть возможность посетить практически все страны мира. И в этом смысле Абхазии необходимо бороться за своего гостя и создавать наиболее благоприятные условия. Это то, над чем мы работаем. И, кстати говоря, в ментальности абхазов это, конечно же, одно из ключевых качеств – это гостеприимство. Сухумская набережная официально открыта и готова к приему гостей на многочисленные летние праздники. Первый из них пройдет уже в это воскресенье – День города Сухум. Марианна Котова, Владимир Капуза, Арестит Каракасиди, Абаза ТВ. Памятную табличку в честь Нижнего Новгорода, являющегося городом-побратимом Сухума, открыли на набережной Махаджира в столице Абхазии. При поддержке Нижнего Новгорода в рамках развития побратимских отношений на набережной Сухума был осуществлен проект архитектурной и художественной подсветки колоннады эвкалиптовой Сухумской крепости. Сухум на один день стал центром празднования Сабантуя. Знаменитый татаро-башкирский праздник окончания весенних полевых работ развернулся на набережной Махаджиров на площадке Сухумского подворья.
Официальную часть мероприятия, которая прошла на главной сцене, посетили президент Абхазии Бадра Гунба и раис Республики Татарстан Рустам Минниханов. Гости праздника смогли поближе познакомиться с культурой Поволжья. На набережной развернулись павильоны народных ремесел, выставки предметов традиционного быта, зоны для национальных игр и дегустации знаменитых татарских угощений. Как Сухум принимал Сабантуй, в репортаже Заура Кварчи. Набережная Махаджиров на один день превратилась в импровизированную этнографическую деревню. Здесь, на площадке Сухумского подворья, развернулся традиционный татарский сабантуй. Для Абхазии этот формат пока в новинку, но атмосфера у моря с первых минут наполнилась песнями, танцами и колоритом народных ремесел. Главными активистами одной из самых живых площадок стали соседи, представители татарской общины города Сочи. В Сухум они приехали внушительным составом, привезли с собой праздничное настроение и уникальные семейные реликвии. Кстати, свои расшитые национальные костюмы мастерицы создавали вручную. В Сочи у нас есть татарское сообщество, которому уже 31 год. Адлер Сочи. Адлер Сочи, да. Мы участвуем во всех праздниках города. Мы принимаем участие активное в этом. Наш руководитель татарской организации объявил нам, что здесь будет Сабантуй, и всех пригласил. И мы с удовольствием приняли участие. Выделили нам 4 автобуса по 55 мест. И мы приехали больше 200 человек. Но мы приехали не только как гости, мы здесь как и активные участники. Здесь палатки организовали как казанскую избу. Здесь у нас, вы здесь за нашими спинами не видите, пекли, варили, демонстрировали все свои татарские национальные блюда. В праздничном павильоне воссоздали фрагменты традиционного быта. Гостям наглядно показывали, как еще столетия назад татарские женщины вручную пряли овечью шерсть и укачивали детей в специальных люльках, не прерывая домашнюю работу. Овечку сначала стрижем, потом шерсть теребим, а потом вот так начинаем прясть. Вот мой сыночек, он здесь где-то рядом сидит, он еще носит мои носки, которые я приду. Это прям до сих пор сохранились? Да, я сама приду, из деревни шерсть заказываю, сама приду, да. А как называется этот инструмент по-татарски? Эрляю безда, это прясть, это называется эрляю, йон эрляю. Вот вечерами женщины собирали, кто-то вязал, кто-то прял, кто-то шерсть теребил. Вот так мы клали. Дальше она сидит, вяжет, допустим, а еще и ножку клади вот сюда. Вот она так должна была, у нас еще невесты ничего просто так не делали. Просто так сидеть и качать, это никак не получалось. Она должна еще вязать, еще вязать, что времени не тратить. Вот такие у нас были. Вот такие у нас это были. Тоже из вашей коллекции? Это тоже из моей коллекции. Вот это из нашей деревни, ей 70 лет, целое поколение семей выросло вот на этой люльке. Ничего себе. Да. Как называется по-татарски? Бишек, да. Тем временем на главной сцене праздника приветствовали официальных гостей. Президент Бадра Гунба и раис Татарстана Рустам Минниханов отметили, что такие национальные фестивали в Сухуме – это важный шаг в укреплении культурных связей между нашими народами. Абхазский народ издревле почитал гостя как высшую ценность. Наши предки говорили, у кого гость, у него Бог всегда в доме. Но когда в гости приезжают люди, с которыми нас связывают многолетние, дружеские, братские отношения, такой день становится праздничным вдвойне. Именно такой праздник мы отмечаем сегодня. Я искренне благодарен руководству страны, Бадре Зурович, вам, вашей команде. И был повод сегодня, вот мы вместе с башкирскими братьями начали первый этап завершения набережной. Через 2 месяца полностью она будет завершена. Ну и в целом, как вы сказали, между нашими странами, Россией и Абхазией, должны быть теснейшие связи. И здесь регионы России должны
проявить свою активность. Праздник сопровождался большой выставкой-ярмаркой, куда свои изделия привезли ремесленники из разных уголков Татарстана. Наше внимание привлекла семейная мастерская из Сабинского района. Супруги Вафины восстанавливают старинную технику казанского шва, создавая из кожи современные элементы интерьера и аксессуары. Привезли вам татарские реплики татарских музейных подушек. То есть мы берем в музее наши татарские национальные изделия, татарские подушки, и делаем из них вот такие современные, красивые изделия для современных людей. Интересно, как? Своими руками делаете? Это все своими руками. У нас есть небольшой ноу-хау, то есть шов, свой авторский взгляд, свое, так сказать, видение. И в Татарстане так получилось, что только мы делаем это. Этот сумочки мы тоже начали делать в Татарстане первые. Потом от нас уже копии пошли. Это тоже национальная сумочка? Орнамент национальный. То есть, опять же говорю, мы стараемся привнести национальный орнамент в современные изделия. При этом стараемся сделать современные изделия функциональными, качественными, относительно недорогими, чтобы как можно больше людей пользовались, носили и любили наш татарский код. Не обошлось здесь и без спортивного азарта. На игровых площадках развернулись народные состязания. Самые юные участники праздника с удовольствием соревновались в перетягивании каната и устраивали шуточные поединки на бревнах. Разумеется, Сабантуй невозможно представить без гастрономической зоны. Представители сочинской общины презентовали главные праздничные блюда. От домашней лапши до запеченного гуся и знаменитых сладостей баурсака и чакчака. Пока по соседству гостей угощали ароматной шурпой и горячим чаем из самовара. Здесь 150 килограмм мяса. Да, 150 баранины. Первый в истории Сухума Сабантуй подарил горожанам и туристам возможность прикоснуться к самобытной культуре Поволжья и стать настоящим праздником дружбы и добрососедства. Заур Кварча, Сосрыхуа Гуха, Абаза ТВ. В Абхазии высоко ценят связи с Татарстаном и помощь, оказываемую братским народам. Президент Бадра Гунба встретился с раисом Республики Татарстан Рустамом Миннихановым. Президент подчеркнул, что взаимоотношения между Абхазией и Татарстаном имеют глубокие исторические корни. Глава государства отметил, что основы этих прочных братских связей закладывались первыми президентами двух республик – Владиславом Ардзенба и Ментимером Шаймеевым. Гунба напомнил, что в самый сложный период в годы Отечественной войны народа Абхазии Татарстан оказал серьезную поддержку братскому народу. Глава государства обратил внимание на то, что именно в 1993 году, в разгар войны, в Казани было открыто представительство Республики Абхазия, что дало мощный стимул для поддержки нашей страны. Рустам Минниханов выразил благодарность за теплый прием, признательность за внимание к развитию связей и подчеркнул важность активной работы по укреплению контактов в рамках союзнических отношений между Россией и Абхазией. Раис Республики Татарстан награжден орденом Ахзепша второй степени. Накануне президент Абхазии Бадра Гунба встретился с главой Республики Башкортостан Радием Хабировым, прибывшим в республику с рабочим визитом. Бадра Гунба подчеркнул значимость визита делегации, отметив, что двустороннее взаимодействие приносит конкретные результаты и открывает новые перспективы для дальнейшего сотрудничества. Глава государства особо отметил вклад первых лидеров республик – Владислава Ардзенба и Муртазы Рахимова, чья дружба и взаимоподдержка заложили основу двусторонних отношений, и благодаря этому историческому фундаменту сегодня стороны опираются на серьезную платформу для взаимодействия. Бадра Гунба подчеркнул, что нынешнее руководство Башкортостана сохраняет эту преемственность и бережно относится к двусторонним связям. Конечно же, не могу не сказать несколько теплых слов о людях, которые возглавляли Республику Башкортостан ранее. Мы прекрасно знаем, насколько дружили, помогали друг другу Владислав Ардзенба, Муртаза Рахимов. И благодаря этой дружбе мы сегодня можем опираться на серьезную культурную платформу, которая создает нам условия взаимодействия
Мне отрадно наблюдать за тем, что нынешние руководители Республики Башкортостан с таким же теплом, трепетом относятся к этим очень важным, братским нашим взаимоотношениям. Я хотел бы, пользуясь случаем, поблагодарить вас за то решение, которое вы приняли по участию в реконструкции набережной города Сухум. Это действительно историческое событие. Это действительно тот яркий след, который республика оставляет в сердцах и душах наших людей. Во-первых, хочу сказать, что для нас очень было важно, что мы приземлились в этот раз, наша делегация, в открытом аэропорту Сухума. И это отличное окно для развития туризма. Вы знаете, что мы одними из первых среди регионов Российской Федерации приняли решение открыть прямой рейс Уфа-Сухум. И я уверен, что этот рейс будет востребован. Мы уже переходим на 2 рейса в неделю. Поэтому наша задача, и ваша, и наша задача сейчас открыть возможности для туристических агентств, для туристических групп, для жителей отдыхать в Абхазии. Увеличился несколько наш товарооборот, это очень хорошо. Мы традиционно предлагаем абхазской стороне наши нефтепродукты, наши биопрепараты. Все связано для развития Абхазии. Со своей стороны готовы закупать достаточно очень качественную сельхозпродукцию Абхазии. Для этого надо наладить наше взаимодействие. Мы сегодня с премьер-министром Владимиром Валерьевичем обсудили также возможность подготовки кадров. Такой опыт есть. Мы готовы подготовить для Абхазии кадры и в области экономики, и в области строительства, и в области туризма, и в области особенно медицины. Поэтому я прошу рассмотреть эту возможность, и я полагаю, что, мне кажется, это будет взаимная такая, очень взаимно полезная история. Сегодня, когда смотрели набережную Диаскоров, мы увидели, уже она еще не закрыта, но там уже есть табличка, где написано, что народ Абхазии благодарит народ Башкортостана за ту поддержку, которую мы оказываем. Сейчас мы вам помогаем. Раньше вы нам. Вот так и будем вместе идти по жизни и друг друга поддерживать. Спасибо вам большое. В знак дружбы, в знак братских отношений между народами Башкортостана и Республики Абхазия. Сегодня, в свою очередь, я, мои коллеги, уверенный народ Абхазии поддержит это решение наградить вас орденом Акцапша 2-й степени, учитывая тот вклад, который вы осуществляете и реализовываете в рамках взаимодействия и сотрудничества между нашими республиками. Для меня огромная честь принять этот орден, потому что это орден, я считаю, не мне, нашей республике, нашей команде и, самое главное, всем жителям нашей республики, потому что наша республика действительно умеет приходить на помощь, когда кому-то плохо, тяжело, и тем, кого мы уважаем и очень любим. Указом главы Республики Башкортостан за большой вклад в укрепление дружбы и сотрудничества между народами орденом Дружбы народов награжден Гумба Бадра Зурабович, президент Республики Абхазия. Спасибо большое, благодарю вас. Для меня честь получить эту высокую награду от руководителя братской республики Башкортостан. Спасибо. Спасибо. Еще раз. Абхазия и Башкортостан внесли изменения в дорожную карту по расширению сотрудничества между правительствами на 2025-2030 годы. Взаимоотношения между нашими республиками имеют исторические корни и способствуют динамическому развитию наших республик. Ну а прежде всего они направлены на удовлетворение потребностей наших граждан, подчеркнул премьер-министр Абхазии Владимир Делба. Уважаемый Андрей Геннадьевич, еще раз добрый день. На самом деле наши взаимоотношения между нашими республиками, они имеют такие исторические корни и способствуют динамичному развитию наших республик, ну а прежде всего направлены на удовлетворение потребностей наших граждан. Вот это, наверное, самое важное. Мы часто вспоминаем истоки этих добрых дел. Народы друг другу помогают, будущие поколения об этом знают, историческая память жива. И вот сегодня мы
их современники, тех людей, которые закладывали основу этого сотрудничества, помощи друг другу, подписываем важнейшие документы на уровне двух республик, которые способствуют развитию. Начиная с 2023 года, когда было подписано соглашение о международном и экономическом сотрудничестве между Республикой Абхазия и Республикой Башкортостан, вот это юридически стало основой для конкретных шагов. И на самом деле это не просто наши намерения, а это прямая реализация конкретных дел. Безусловно, важно и то, что вот основная такая гордость наша, это то, что в Уфе есть улица Абхазская, а в Республике Абхазия есть улица Башкирская. Вот это тоже оставляет яркую память, хороший след для будущих поколений на наши теплые взаимные отношения. В отношении инфраструктуры и инвестиций в нее масштабные инвестиции республикой были сделаны в модернизацию, в реконструкцию части набережной, которая сегодня была открыта. Большое вам за это спасибо. Сегодня мы открывали табличку с благодарностью горожан в адрес Башкирии. Это очень знаково, очень почетно. Еще раз выражаю признательность со своей стороны за такую поддержку. Все для того, чтобы Абхазия процветала, расцветала. Все, что мы имеем компетенции и возможность для помощи, начиная от наших медицинских возможностей и заканчивая возможностями наших строителей, инфраструктуры, мы будем это делать. И впредь, я уверен, что и наши последователи тоже будут такую же политику строить, потому что Башкортостан и Республика Абхазия уже на протяжении десятилетий являются не только союзническими странами, регионами, но по сути являются братскими территориями, потому что башкортостанцы чувствуют себя в Абхазии как дома. Я уверен, что и абхазские люди, когда приезжают на территорию Башкортостана, тоже чувствуют, что они не в гостях, тем более, что та Сухумская колоннада, которая была построена на набережной рядом с монументом Дружбы, символизирующей добровольное вступление Башкирии в состав российского государства, вот как раз в том знаковом месте такая знак нашей дружбы между Абхазией и Башкортостаном, это как бы подтверждение этого. Мы очень благодарны руководству Российской Федерации, в лице Сергея Владимировича Кириенко, который принял решение, что в реконструкции набережной в Сухума, набережной Диаскуров будет Башкортостан принимать непосредственное участие, и большую часть этой части набережной Башкортостан будет реконструировать. И сегодня, открывая эту набережную и, в общем-то, большую ее часть, мы подтвердили, что мы, в общем-то, с удовольствием это сделали. Для нас это, конечно, в общем-то, и честь, и, в общем, почетная была миссия. Документ с планом мероприятий по расширению сотрудничества между правительствами на 2025-30 годы подписали премьер-министр Абхазии Владимир Делба и премьер-министр правительства Башкортостана Андрей Назаров. Дорожная карта по расширению сотрудничества между правительством Республики Абхазия и правительством Республики Башкортостан Российская Федерация на 2025-2030 годы, подписанного 30 ноября 2025 года. Для подписания приглашаются премьер-министр Республики Абхазия Владимир Валерьевич Делба и премьер-министр правительства Республики Башкортостан Андрей Геннадьевич Назаров. Соглашение об установлении побратимских отношений подписали Сухум и Уфа. Свои подписи под документом поставили глава администрации Сухума Тимур Агарба и исполняющий обязанности главы города Уфа Рустам Шарипов. Спасибо.
Премьер-министр Владимир Делба поздравил руководство и личный состав Министерства по чрезвычайным ситуациям Абхазии с 20-летием со дня образования министерства. В поздравлении, в частности, отмечается: 2 десятилетия – это рубеж, за которым стоит кропотливый труд, самоотверженность и высокий профессионализм каждого из вас. За эти годы вы зарекомендовали себя как надежная служба, всегда готовая прийти на помощь в самые сложные и опасные моменты. Спасение жизней, ликвидация последствий стихийных бедствий и чрезвычайных происшествий, оказание помощи пострадавшим – это лишь малая часть той огромной и благородной миссии, которую личный состав МЧС Абхазии выполняет ежедневно и круглосуточно. Гордимся вашими успехами, преданностью делу и вашей готовностью служить на благо людям. Конец цитаты. Второе заседание Российско-Абхазской комиссии по сотрудничеству в области предупреждения и ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций прошло в Кабинете министров. Вопрос поставки пожарно-спасательной техники и оборудования обсудил министр ПЧС Абхазии Лев Квициния и министр по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидации последствий стихийных бедствий Российской Федерации Александр Куренков. Тему продолжит Анастасия Никонова. Наша встреча даст очередной импульс в развитии межведомственных отношений, отметил, открывая второе заседание Российско-Абхазской комиссии по сотрудничеству в области предупреждения и ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций министр ПЧС Абхазии Лев Квициния. Мы обсудим широкий круг тем по текущей совместной работе, наметим планы на будущее, но главное в том, что все эти годы наши взаимодействия базировались на принципах уважения, взаимопонимания и профессиональной взаимовыручки. Министр по делам гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидации последствий стихийных бедствий Российской Федерации Александр Куренков отметил, что рад приглашению по случаю 20-летия со дня образования Министерства по чрезвычайным ситуациям Абхазии. По его словам, партнерские и дружеские отношения между Россией и Абхазией продолжают активно развиваться по всем направлениям, в том числе и по линии чрезвычайных ведомств. Общая граница и наличие широкого спектра угроз природного и техногенного характера, актуальных для обоих государств, требует от нас тесного взаимодействия в целях обеспечения безопасности населения и территорий. Нельзя не отметить тот факт, что большое количество российских граждан ежегодно посещают Абхазию в силу туристической привлекательности республики и крепких дружеских отношений между нашими народами. Все это требует от МЧС России приоритетного внимания к вопросам всесторонней поддержки и помощи МЧС Абхазии. В ходе проведенной летом прошлого года рабочей встречи глав МЧС Абхазии и России Лев Квициния отметил необходимость оказания технического содействия МЧС нашей республики. Как отметил заместитель министра Роман Курынин, была сформирована экспертная комиссия, которая посетила Главное спасательное ведомство Абхазии. По результатам осмотра техники и оборудования, стоящих на вооружении в пожарно-спасательных частях, инспекции по маломерным судам и поисково-спасательным отрядам МЧС Абхазии, комиссии МЧС России подтверждено, что материально-техническая база МЧС Абхазии изношена и требует обновления. В связи с чем при участии абхазских специалистов подготовлен перечень потребностей в специальной технике, оборудовании и запасных частях. Данный согласованный перечень, включающий 27 единиц пожарной, спасательной и вспомогательной техники, 250 комплектов боевой одежды пожарного, спасательное оборудование, средства связи, запасные части и расходные материалы, лег в основу соответствующего обращения правительства Республики Абхазии к правительству Российской Федерации и поступил в МЧС для подготовки предложений. Помощь в техническом обновлении МЧС Абхазии будет оказана поэтапно, отметил Роман Курынин. В заседании Российско-Абхазской комиссии также принял участие министр внутренних дел Роберт Киут. Он поздравил МЧС Абхазии с 20-летием, отметив, что ведомство работает оперативно и профессионально. И министерство формировалось в очень сложный период, когда отсутствовала какая-либо, скажем так, техническая возможность, либо другие. Но при всем при этом нужно и важно отметить, что благодаря совместной работе, благодаря поддержке коллег из Российской Федерации, в свое время это министерство было сформировано на самом высшем уровне, так скажем, на тот период, в отличие от всех остальных структур, которые должны были заниматься безопасностью и сохранением жизни граждан. Сегодня мы находимся на очередном этапе этого развития. Я лично выражаю глубокую благодарность за поддержку
завершила работу Российско-Абхазской комиссии по сотрудничеству в области предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций, подписания протокола заседания комиссии. Спасибо огромное. Спасибо вам огромное. Анастасия Никонова, Торник Амичба, Абаза ТВ. Люди и даты. 3 июля – памятная дата для Абхазской церкви. В этот день исполнился 101 год со дня рождения многолетнего настоятеля храма Успения Пресвятой Богородицы в селе Лыхны протоиерея Петра Федоровича Самсонова. Протоиерей Петр Самсонов оставил неизгладимый след в современной истории Абхазской православной церкви, воспитав целое поколение священнослужителей абхазов. Одним из духовных учеников отца Петра является иерей Виссарион Аплия, первый абхазский православный священник после советского периода. С 1960 по 2012 год протоиерей Петр нес свое пасторское служение в качестве настоятеля храма Успения Пресвятой Богородицы в селе Лыхны Гудаутского района. За эти десятилетия им были крещены в православную веру несколько поколений жителей села Лыхны и города Гудаута. Многие верующие приезжали к протоиерею Петру из разных уголков России, обращаясь к нему за духовным советом. После выпуска новостей в нашем эфире смотрите проект «Автограф», посвященный протоиерею Самсонову. 3 июля герою Абхазии Арзамету Тарба исполнилось бы 55 лет. Арзамет Сергеевич Тарба – один из тех, кто ценой собственной жизни защищал свободу и независимость Республики Абхазия в годы Отечественной войны народа Абхазии. С первых дней войны Арзамет Тарба встал в ряды абхазского ополчения. Свой первый бой он принял 14 августа 1992 на Красном мосту при въезде в Сухум. Во время мартовского наступления 1993 года Арзамет Тарба проявил исключительное мужество и самоотверженность. В тяжелейшем неравном бою он лично подбил танк и боевую машину пехоты противника, а вместе с боевыми товарищами на протяжении нескольких суток удерживал оборону, давая возможность спасти раненых и организованно отойти основным силам. В этом бою 17 марта 1993-го Арзамет Тарба героически погиб. Более 20 лет его мать, родные и близкие не могли предать тело земле, он числился в списке без вести пропавших. Лишь в 2014 году его останки были найдены, и после проведения соответствующей экспертизы герой Абхазии с воинскими почестями был предан земле в парке боевой славы города Сухум. 4 июля 1993 года на стратегически важной высоте, горе Ахбюк, Шромское направление Гумистинского фронта, абхазский десант из 46 бойцов батальона «Горец» попал в засаду при высадке с вертолета Ми-8. Группа оказалась под шквальным гранатометным огнем, в результате чего 29 воинов погибли. Это событие стало одним из самых драматичных эпизодов Отечественной войны народа Абхазии. Ежегодно 4 июля в республике чтут память погибших. Хронику памятных мероприятий из архива Абаза ТВ смотрите в нашем эфире в субботу в 19:30. В воскресенье 5 июля столица Абхазии, город Сухум, отметит 2510-летие со дня основания. Торжества пройдут на набережных Махаджиров и Диаскуров, а также в Центральном выставочном зале, сообщает администрация столицы. Праздничная программа включает концерты, мастер-классы, выставки, сеанс одновременной игры в шашки с чемпионом мира, выступления абхазских и самарских творческих коллективов, праздничное шествие. Завершится празднование фейерверком на набережной Диаскуров. Сергей Безруков выступит на сцене театра «Искандера» в Сухуме. 6 июля в 19:00 и 7 числа в 11:00 знаменитый артист сыграет в музыкальной сказке притчи «Маленький принц» Московского губернского театра, которая откроет международную программу «Эхо БДФ. Республика Абхазия». Это трогательный спектакль, где стираются границы между сценой и залом, а взрослые снова учатся искренности, дружбе и любви. Вместе с Безруковым на сцену выйдет музыкальный оркестр. Музыка французских классиков станет проводником по далеким планетам и поможет глубже прочувствовать великий текст. Член Союзов писателей Абхазии и России Артаваз Царитян стал победителем 28-го международного литературного конкурса «На крыльях Грифона». Как сообщили в Союзе писателей,
Он занял первое место и получил высшую награду «Золотое перо» в номинации «Проза». Награды победителям были вручены в рамках международного фестиваля античного искусства «Боспорские агоны». В этом году на конкурс поступило более 200 заявок из России, Беларуси, Казахстана, Абхазии, Греции и Армении. Артаваз Царитян был удостоен главной награды за рассказ «Нить крови моей надо мной висела». Произведения финалистов будут опубликованы в сборнике «На крыльях Грифона». Торжественное открытие 18-го международного турнира по дзюдо «Кубок Абхазии» состоялось 3 июля во Дворце спорта имени Сергея Багапш в Сухуме. На татами вышли юные дзюдоисты из разных стран и республик в возрасте от 11 до 16 лет. Подробнее Алиса Адлиба. Участниками соревнований международного турнира по дзюдо «Кубок Абхазии» стали более 350 юношей и девушек из Абхазии, регионов Российской Федерации и других стран. На татами вышли спортсмены из ДНР, Республики Адыгея, Самары, Ростова-на-Дону, Гукова, Гродно, Якутии, Армении, Ессентуков, Северной Осетии, Черкесска, Сочи и Кабардино-Балкарии. Ежегодный 28-й турнир, который мы проводим по дзюдо для юношей и для девушек. У нас каждый год увеличивается география. В этом году мы рады приветствовать команду из Армении, которая впервые присоединилась к нам в этом году. Естественно, турнир проходит на должном уровне. Мы перед турниром проводим семинары тренерские, судейские, подготавливаемся. Контингент у нас все время растет, все хорошо. Всем спортсменам желаем удачи и победы. Соревнования направлены на популяризацию дзюдо, повышение спортивного мастерства молодых спортсменов, укрепление дружеских связей и развитие международного спортивного сотрудничества. Как отмечает главный судья Мягзум Алимов, уровень абхазских спортсменов растет ежегодно. Уже виден прогресс. В особенности важно расширять географию участников, чтобы нарабатывать технику, бороться с сильным противником. Традиционно на этот турнир собираются лучшие команды Юга России. И поскольку сейчас все-таки есть небольшая промоутерская рекламная акция, стали приезжать в том числе спортсмены из дальних республик Российской Федерации. Соответственно, по дням большая часть участников борется сегодня. Это возрастная группа до 18 лет, до 15 лет спортсмены будут бороться завтра, и до 13 лет спортсмены будут бороться в воскресенье. Турнир проходит по олимпийской системе с двойным утешением, поэтому я считаю, что каждый участник, который хорошо подготовился, будет иметь возможность поучаствовать и получить медаль. Сегодня на турнир прибыло 2 почетных гостя. Это Гурген Тутхалян, 4-кратный чемпион мира и Европы, заслуженный мастер спорта СССР, а также Сергей Терповых, 3-кратный чемпион мира по самбо, заслуженный мастер спорта СССР. Нам с Гургеном очень приятно находиться на этом турнире Кубка Абхазии, международный турнир по дзюдо. Приятно, что дети борются, глаза у них всех горят. Этот вид спорта очень шикарный. Единоборство всегда воспитывает стержень в человеке. И с них получатся прекрасные люди. Очень рады присутствовать на этом соревновании, чтобы ребята хорошо боролись и чтобы они достойно выиграли соревнования. Спасибо вам. Нам также удалось пообщаться с Нестором Хаджинба, чемпионом Абхазии по дзюдо, победителем прошлогоднего Кубка Абхазии. Он уверенно говорит о том, что надеется завоевать победу и в этом году. Я пахал, каждый день тренировался, бегал. 2 часа в день уделял этому. С настроем боевым, конечно. Без разницы, какой соперник, главное победить. У меня есть свои приемы, зацепы, с колен разные приемы. По моему плану, как я хотел, так и прошел. То, что я хотел сделать, то и сделал. Гостей встретили абхазскими национальными танцами группы Уарада, а также выступлением коллектива акробатического рок-н-ролла. Спортивное мероприятие продолжится до 5 июля. После завершения соревновательной программы для участников будет организован учебно-тренировочный сбор в городе Очамчира. Алиса Адлиба, Евгений Сильченко, Абаза ТВ.
Сейчас о погоде. В выходные дни 4 и 5 июля в Абхазии ожидается переменная облачность, временами дождь разной интенсивности и продолжительности, гроза, высокий индекс ультрафиолета, атмосферное давление пониженное, ветер слабый и умеренный, температура воздуха ночью от 17 до 22, днем от 23 до 28 градусов. Температура морской воды 25 градусов, волнение морской воды слабое и умеренное, относительная влажность воздуха от 60 до 80%. На этом выпуск завершен. За развитием событий следите вместе с нами. До новых встреч на Абаза ТВ. Удачных выходных!